Привет, друзья! Сегодня у нас 16 декабря, и к нам на север опять вернулась зима. Минус 17 с ветром, так что находиться на льду приятного мало, некомфортно, но палки стоят, а это значит, их надо проверять. Так что приступаем к проверке палок. Машина на ремонте. Иван Григорьевич довез меня до берега. Я в спешке забыл совершенно про свое корыто, так что сегодня придется мне без корыта. Берем первым делом живцов. Лунку только продолбил, сразу затягивает ее. Ну, короче, сегодня вспомним, что такое зима. Так, что у нас там? С хершами. Два живых херша. Никого не хотят, как хотят. Так, здесь у нас продольник. Вот на такой глубине, 4-метровой. Смотрим. Я его так и не переставил, хотя он стоит не на месте. Рыбой он так и не радовал нас. И сейчас никто не дергает. Так, у нас здесь тоже продольник. Опа. Что-то даже типа дернуло, что ли. Или мне показалось. Как всегда. Да нет, вроде что-то есть. Опа, есть. Хорошее что-то есть, друзья. Вот он, вот он, вот он, вот он, вот он. Вот он, друзья. Вот он, трофей. Янскадан. Продольник сработал. Оп ты, блин. Чуть меня на крючочек не поймал. Продольник сработал. Попало вот так вот за верхнюю губу. Крепко попало, и это меня спасло. Это, друзья, рекордный на сей год. Это по-любому даже больше, чем... который был на 4300. Попался на вот такой вот он килограмм на 6, по-любому 6,5, наверное, даже. Вот такой вот красавец. Вот такой вот, друзья, красавец. Вот такой красавец. Янскадан. Вот такой вот. Ох, хорошо. Блин, у меня аж крючок в руку вошел. Попался только еле-еле за верхнюю губу. Я его, друзья, даже почувствовал. На первый крючок попался. Вот так вот. А я все не клюет. Ну, упрямо продолжал проверять, рыбачить, насаживать. И вот, наконец-то, я дождался своего звездного часа. Трофей клюнул. И этот трофей у меня по-любому тяжелее, чем 4300. Так что рекорд этого года побит по-любому. Янскадан. И все, остальное все пусто. Вот как понять, если бы он шел снизу, вот тут 7 крючков у меня, все живцы целые. Если бы он шел снизу, он бы по-любому попал бы пораньше. Вон, 7 живцов все живые, а он попал на самый первый. Получается, он ходит или сверху вниз, или боком как-то. Но главное, ходит, и главное, он клюнул, и главное, он попал. И главное, не сорвался. И это просто замечательно. Такой трофей за радость. Труды вознаградились. Наконец-то.
Наконец-то хорошего налима дали ближние палки. Фу. Наконец-то, наконец. Клюнул. Сопливый молодец. Вот ради таких светлых моментов, ради вот таких вот здоровяков и стоит ловить налима, потому что это непередаваемое ощущение. Это просто круто, друзья. Я счастлив. Я рад, что вроде бы как и без клёва, но нет и попадают такие трофеи. Продолжаем проверочку. Так, здесь у нас тоже продольник, но он почему-то лег. Может быть, его налим утащил. Сейчас мы это проверим. По крайней мере, на том продольнике я даже почувствовал этого толстяка даже на расстоянии. Так, а здесь у нас натяжки нет. Здесь у нас налима нет. Так что, ну, проверить надо. Тем более дохлых ёршиков поменять надо. И смотрим. Все живцы живые. Все живцы целые. Так что налимы, особенно здоровяки, что проплывают, единицы. Их почему-то очень мало. Так, здесь у нас вроде бы бутылка с ершами. Ага. Так, а налим есть? Налима вроде нет. Налима вроде нет. Одни ерши. Так, друзья, включил фонарик, потому что уже темнеет, плохо видно. А вдруг налим? А мы его не увидим. Я-то увижу. А вот вам, наверное, будет уже плохо видно. Так, ну что у нас здесь продольник? Опять в шуге весь. Затянуло в шугу. Может быть, и налимчик затащил его в шугу. А может, сам в шуге. Ерши живы, все живы. Никто не дергает. Никогошеньки-то не было. Нет, что-то даже запутало. Значит, что-то было. Значит, что-то, друзья, было. Что-то было, да уплыло. Вон продольник запутан. А это значит, что-то было. Никого, походу. А нет, вон что-то было. И уже уснуло. За 2 дня, позавчера только проверили, уже уснул. Так, этот живой, этот живой. Опять же, вот 2 нижних не съел. Съел верхнего. Вот такой вот налим на полкило примерно. Проглотил с самого большого ерша на самый большой крючок. Вот такой вот. Неплохо. По сравнению с тем, конечно, мелковат, но нормальный. Энскадан. Никого. Гальян озерный живой. Или уже нет?
или уже нет. Все, болтался он 2 недели, так его никто и не взял. Но жил долго, видать, не проплывал. Здоровый налим, который бы мог проглотить. Ерши тоже живые. Один живой, один подох. Вот такая вот беда. Крупные есть, но их мало. Или они плавают там, ну, в другом месте, короче. Не там, где мои палки стоят. А теперь уже искать его. Ой, как проблематично менять места. Это продалбливать новые лунки. Посмотрим. Будет время, поменяем. Ну вот и крайняя палка на сегодня. Возле берега. В зашугованности. И никакого шевеления. Ерши живые. Налим здесь не проплывал. Ну ладненько. Оставляем. Все-таки в надежде на налима. Так. А у нас остался один живец. Ну ладно, сейчас мы его закинем в садок. И заодно посмотрим наш сегодняшний улов. Улов наш сегодняшний порадовал не количеством, а качеством. Вот у нас 2 таких красавца налима. Ну, один-то точно красавец, а второй так. Он гальян, озерный гальян, парьёршик. Вот он. У нас один полкилошник где-то. Ну и одна чушка, я не знаю, сколько она весит. Я скажу 6 килограмм. Ну минимум 5,5. А конкретно мы увидим дома. Дома будет контрольное взвешивание. Пятишка есть по-любому 5,5. Может быть даже 6. Ну вот, друзья, как я вам обещал, идет контрольное взвешивание. Ведро у нас где-то грамм 600. $7,115. Так, 7,115. Убираем этого налимчика. Вот этого налимчика убираем сюда. И теперь мы взвешиваем нашего здоровяка. Ставим на нули. Ну, по нулям. Белый, ты его не скушаешь. Все, по нулям. Так. Ну вот, я же говорил вам, 5 килограмм будет точно. 5,675 грамм. 5,675. И этот налим идет на стол к моему другу, Уляшову Артему. Артем Алексеевич мой товарищ. Мы вместе отработали около 15-16, наверное, лет. Работали рядом в одной машине, даже можно так сказать. Теперь он мне во всем помогает. Сейчас он тоже мне помогал с ремонтом машины. Денег он не берет у меня, но думаю, от такого налима он не откажется. Так что спасибо тебе, Артем Алексеевич. И этот налимчик пусть будет угощением, пусть будет красивым украшением твоего стола. Ну, а с вами, друзья, прощаюсь ненадолго. Завтра встретимся уже с Григорьевичем, поедем на рыбалку. Так что всем пока, встречаемся на Печоре. До свидания.